Фейнформація. Фейнформація. Добре, давайте далі ми будемо працювати згідно нашого регламенту. Слідуючим питанням, яким, будь ласка, представник, ну або відійдіть, або щось. Слідуючим питанням, яким задавалося нашими депутатами, це те, що. Із дошкільними навчальними закладами. Частково представник вже почав відповідати. Якщо, будь ласка, більш детальніше дайте інформацію, що стосується дошкільних навчальних закладів. Ну, на ну, Вони, вони, вони про, будуть. Про, прохання, прохання від активістів. Заберіть флаг для того, щоб людина могла вам розповісти е детально, що планується. За що? всього немає, ні одного затікані. Э, планується всього один до 22 поверхи. Значить, э, он состоїть із двох секцій. На перших двох етажах планується розташування дитячого дет... садку. Це центр дошкільного розвитку дитини. Це, э, помимо цього центру, ще і реабілітаційний центр для дітей. Это на, лет... на 100 детей а. рассчитано. Значит, будет на каждом а. этаже по 4 группы, в каждой группе по 20, а. 20 человек. А. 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 Данный а. детячий сад. сад. а. а, садок Допустим. будет запроектирован в соответствии со всеми действующими нормами, потянуть, которые есть, и которые будут приняты в связи с появлением нового регламента, который только планируется э, ввести э, в действие. Э, на территории э, буду э, у нас планируется расташивание детячих площадок дополнительных, вот, э, помимо тех, которые требуются под УБН для жильцов. Детячий садок будет эксплуатироваться э, очень крупной организацией, которая имеет очень хорошую репутацию в городе Киеве. У них были пути детских садиков в, в эксплуатации. Шановні присутні, я думаю, що ми ще маємо надати слово да, працівному институту, и тому да, я правильный. думаю, що пані Олександра нам дасть да, також більше да, інші. Можна да. вам да, допомогти? Да. Да, да, да. Давайте зараз да. да. людина да. відповість, і да. далі да. ми будемо да. розробити. А будет ли доступ на да. наш город да. у нас население имеет какую-то зарплату, сколько будет этот садик вообще стоит? Ну, да. Смогут ли люди войти сюда, дети я отвечу в силу того, что нам сделали замечание, что наш здание план на территории разрабатывается на основании проекта 2013 -го года, а не 2004. Я привезла материалы с собой 2004 -го года. Согласно этих материалов, на первую очередь по генеральному плану должны были построить там, несколько садов, расширить и ввести в эксплуатацию школу. Ну, вы сами понимаете, что детские дошкольные учреждения и школы это социально не востребованные объекты. Но наше место, но не в этом случае. Наш инвестор, который хочет разместить в этом городе дом, взял на себя обязательства. Обычно, если настраивается микрорайон, обычно это несколько инвесторов. К сожалению, на данном территории он один. Поэтому он взял на себя обязательства обеспечить население города Украины, не только которое будет а, в Новом а доме, но и в близлежащих территории. А Потому а что, что размещается нет. больше мест в детском уч... дошкольном учреждении, чем а, нужно для этого дома. Поэтому а, там места, дефицит мест для близлежащей территории будет учтен в этом детском саду. Естественно, естественно, застройщик имеет право регламентировать будет ли это социальный детский стадик или э, муниципальный но э, они взяли на себя обязательство, что э, это будет детский стадик, который будет доступен для всех жителей города которые ну вот, территориально подходит э, Когда к этому этой территории то есть э, пешеходная доступность должна быть соблюдена, вы знаете, поэтому все детки, которые вот в короводе не могут уже э, получить место, они будут от вашей застройки бюджетной? Через дорогу в садик будете водить людей, там драка, да. машины полливаются. Через дорогу детей в садик водить нельзя, потому что my дети my не имеют права пересекать э, в одной плоскости с машинами. Що стосується питання, я готовий відповісти на питання, як, що буде мати від цього міста. Ну, в першу чергу, як сказав інвестори в проєкту інституту, це дитячий садок, якісь міри це знімать на прут. Інше питання, що за раком України програмування містоптімої діяльності, а саме статтею 40 передбачено, що забудовник зобов'язаний взяти участь у розвитку інфраструктури населеного пункту. Ця пайова участь буде складати 4% від загальної кошторисної вартості будівництва. І це зобов'язує закон. Тобто, про щось говорить інше... Що Слушайте, ну, приведіть цю суму, розслушайте, що приведіть ви... прості люди, розуміють, що отримують вже від вашого бюджету. На сьогодні сказати, яка це кошторисна вартість будівництва, неможливо, тому що це індивідуальне будівництво будинку буде. Але станом на сьогодні Мінрегіон Будом затверджені опосередковані показники вартості спорудження житла за регіонами України. І цей показник складає 7650 гривень. З ПДВ, тобто от від квадратного метра орієнтовно ця сума, з інші цієї суми 4% буде перераховано до бюджету міста. Ну, Ви розумієте, що ваша сміття до содержання гаражай наших нещасних пенсіонерів. Сметная стоимость строительства ориентировочно Медленно. составит 100 миллионов гривен. 4% от 100 миллионов это будет 4 миллиона гривен. 4 миллиона. Но на данном этапе мы не сделали геологические изыскания, и стоимость строительства у нас может увеличиться. Здесь с этим у нас увеличится 4%. Ну вот, 4 миллиона гривен может действительно интереснее от строительства их получить, а, а не за увеличение счета за счет платы Что еще хочу добавить. Отменили, я, отменили, это отменили плату. Детский нет, садик спрятан за флага в Значит, а это будут дополнительные сад, рабочие места, это будет, сад, это будет сад, дополнительные налоги платиться за детского садика в бюджет Украины. самое. не разобрались и как развивается по а, там, сколько становится там жилья. Я обращаюсь к жителям, которые скучали, забыли, достаточно, они могут купить там квартиры. Я как и, и мне, я сад, как и не, не Но санитарная под... да, норма под... не очень полная, под... потому что в самом деле, вокруг и дороги, и на каком этаже будут находиться Где площадки будут, где гулять дети уже пошел. где В доме разместить где Они разместят там они разъясняют детский На да. да. дети будут водить, дети будут водить Что у нас будут? полностью ажиотируют да все а площадки, там, площадки. Да. Есть, есть, есть организация, которая э, вод, основного обещают. До 40 квадратных метров в соответствии с санитарными не нормами. Не это будут открытые майданчики которые расположены не на территории 4 площадки. Это будет город, да. Да. а город будет в соответствии с Uh, у нас uh, также соблюдены все пожарные выходы. Сол второго ⁇ это жар. специальными лестницами. Жарный <соцентричная> приход. А, <Треть>. а, <соцентричная> не просто а, а, припас. А, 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 у нас... Пожарный. Наши новостроители, к сожалению, все недостроены. И меня очень волнует, чтобы э, проследили за тем, чтобы э, строительство закончилось. У нас не было очередного вот такого уродливого здания, недостроенного. На каком-то этапе все заканчивается. И мы не имеем э, ни территории. Ни <сёжит> обеспечения, ни не, зданий, ни работ для того, ну, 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 что запланировано. То есть очень важно, чтобы все довелось что до завершения. И вы гарантии какие-то, за эти этим будет следовать. Элита <сёжит> центров. Ну, инвесторы, я думаю, можем ответить на эти запитания. Это вопрос, мы не планируем заниматься реализацию жилья на города. То есть, вы выяснили, что продаются квартиры за счет угрожаемых денег. Период, и этот мы этот, мы получили у нас частные инвестиции, мы работаем с банками, два из которых европейские. Поэтому местные, это местные, строительство. Мы можем сделать э, эконом-жилье и продать на стадии возведения, там, Процентов на 30, если возведем дом, можем начать стартовать продажи. Тогда будет процентов на 30 и дешевле данное жилье. Но нам это интересно и не выгодно.